Добрый день всем, кто заглянул в гости на мой канал. Вот такой у нас идет ремонт. Вот тот угол упал. Вскрыли, посмотрели причину. Вот, это у меня там баночки вот так спускала. Там люк для крана. В общем, подача в дом идет из-под пола. Под полом, вернее. Вот, ну вот вскрыл, нашли причину. Сейчас вот переделывает. А я с утра... Все? А я с утра, не тратя время, в общем, убрала, перемыла всю туалет, ванная и порядок навела. И вот закрыла дверь. Все. Навела чистоту, всю пыль, все везде, все протерла, все. И сейчас пойду я на огород заниматься. Вот я постирала паласики. Ну, как постирала? Просто под напором струя, в общем, водой их прошлась. Пыль, как бы, чтобы маленько выбить. Так-то они у нас чистые. Как бы топтаться некому было. Вот мне остался пион. Но я его весной пересажу. Сейчас я трогать не буду. Лилии вот отсюда выкопала. Пересадила. Это будет пока оставаться бутон здесь. Купила семенами, посею другой. И здесь вот эта дорожка спашется, а дорожка будет возле дома идти. Вот, и там потом мы, в общем, перезальем фундамент и как дорожку сделаем. И здесь точно так же. Вот. И здесь точно так же. Вдоль дома будет дорожка, а здесь перепашется. Все. Здесь вдоль дома ничего сажаться больше не будет. Вот. Тот кустик с цветочками пока оставила. Пусть стоит. И, в общем, осталось это вывести и спахать. Все. И капусту убрать. Остальное все. Огурцы оставила. Там оставила, еще сорвала. А вот эти огурчики вырвала, сорвала. В общем, корнишончики сорвала. Остальное вырвала. В общем, все приготовила под спашку. Теперь дома вот доделает, перепашет. И осталось посадить чеснок. Все. В общем, к зиме мы приготовились. А еще там у меня малина. Это тоже завтра я как бы на завтра оставила. Там надо обрезать ее и поднять. Вот. И, в общем, вот этот укроп, вот, который более-менее наросший, его вырвать. И там на раз приготовить еще будет. Вот. И тыкву я закружала. Сейчас покажу. И тыкву я. Вот тыкву всю собрала. И там все убрала. Гладиолусы также точно выкопала. Обрезала, пока лежат. Вот. Так что приготовились к порядочку. Вот спашем. Здесь я вторую вчера я уже сделала вторую грядку. Также точно морковку выкопала и следом всю ботву, что была морковная, кабачковая. В общем, все я сюда заложила, все сделала. В общем, у меня получилось, что я 2 грядки сделала, удобрила. Но все, их я оставлю до весны. Решила. Весной уже посмотрю, что я здесь буду сажать. Все, мне теперь только, в общем, чеснок
посадить. Ну вот, такие мы молодцы. Вот. Еще цветы. Все это пока морозом не придаст, не прибьет. Еще будем убирать. Здесь я вот убрала, но пересаживать гортензию я не стала. Что-то подустала. 2 часа дня, а я уже что-то подустала. А вот сюда вот поставила палочку. Здесь чуть не выкопала я эти лилии. Палочку поставила, чтобы знать. И вот сюда вот этот куст большой на угол высадила. Все. Там также все осталось ботву убрать и вспахать эту половину. И ту половину картошку выкопать. Ой, какие цветочки красивые. Посмотрите, однолетники георгины. Ну, прелесть. Вот. Цинии тоже мне очень понравились. У меня меньше, я опять взяла. Ой, наверное, 6 или 7 видов цинии. Вот. Смотрите, пионовидные. Очень люблю астры, которые вот, да, пионовидные. Очень красивые. Вот. Ну, уже кое-что мне пришлось, конечно, выдернуть. Вот. Петунии все стоят еще пока. Потом начнет ставить забор. Переставим туда. Забор пока ждем. В общем, то, что мы пристраивали, вот это вот прихожка и ванна, туалет, он у нас на фундаменте. В общем, мы, как сказать, ну, делаем уже официальное, как правильно это сказать, в общем, ну, что увеличилась площадь. Мысли спутались. Напишу, как правильно говорят. В общем, официально все это оформляем. И плюс межевание земли здесь не сделано. Так что будем делать. Ну вот, все. Муж доделал с утра. Оставалось плинтуса прикрутить. Уже поздно вчера было. И, в общем, сегодня с утра доделывал. Пока он доделывал, я, в общем, помыла, перемыла весь зал, и потолки, и стенку. В общем, все я здесь делала. Это занесла я дорожку с улицы, чтобы маленько упала и помялась. Разровнять и скрутить. Вот. Ну, в общем, зал у меня убранный. Все. Я еще сбегала. Что-то наступило. Я еще сбегала, рассадила, успела то, что я отсаживала герань, калеусы. Вот. И посеяла вот такой калеус. И посеяла, сейчас покажу, вот такую герань. Это я брала в Мегионе семена. Такая будет красота. Не знаю, у дочери 3 семечка посадила, все 3 взошло. Посмотрим, что взойдет у меня. Вот. Вот такие у меня работы сегодня сделаны. И сейчас я побегу в огород. В общем, надо чеснок посадить, потому что дожди там, по-моему, завтра или послезавтра. Потом минусовая температура, потом плюсовая, потом опять минусовая. Ну, в общем, надо все это, в общем, рассадить в землю и уже успокоиться. И у меня получается, что все будет как бы для осени все сделано.
Нет, еще уже приготовила хом. Пройду, пролью все кусты, опрыскаю. Крыжовник, смородину, в общем, все-все 2 пачки приготовила. В общем, сегодня сильный ветер, поэтому не стала. Вот, маленько стихнет. Может, завтра, послезавтра, какой день, и выйду там. Ну, от силы полчаса и будет сделано. Вот. Я в прошлом году тоже осенью... Ой, закружала. В прошлом году осенью тоже опрыскивала кусты хомом. Ну все, пошла я на огородчик. В общем, высаживать чесночок. Не знаю, получится, не получится снять. У нас такой ветер сильный. В общем, вот грядка. Тяпкой я сделала. Вот так ставила на ребро. И вот так делала бороздки. И потом выложила чеснок. Вот примерно 12 сантиметров. Где 12, где 15 друг от дружки. Вот. Сделала в 3 ряда. И теперь мне надо, чем лучше, с обоих сторон получается вот так, ну, по типу окучить картошку. Вот бороздка с чесноком, зубчиками, вот должна вот так быть. К концу июня это все как бы падет, будет ровненькая грядка, все, но чесночок у меня нынче прям нарос очень хороший. Ну вот я первую грядку я начала делать. Ну еще даже половина чеснока я не высадила. Вот. И рядом еще одну сделаю. И потом посмотрю остатки. Может, рассажу по ягодам. Ну вот, получается, здесь 2 дорожки я высадила. И здесь 3 дорожки. А здесь я высадила то, что накопала семенами. Вот. На будущий год будут зубчики, и тогда уже будем рассаживать. Это как обновленный материал будет, обновленные семена. Ну что, чесночок посеяла. Поехали в магазин. У нас скот вот так поободрал обои. И, соответственно, надо поменять. Ну что, мы не нашли, чтобы нам понравилось. Мы ничего не нашли. Решили, в общем, мы съездить в Ишим и в Ишиме посмотреть. Там были такие коричневые, ну, как бы я бы их наклеила. Муж не захотел. Сказал, я хочу сиреневые, как у нас были, или что-то под это, ну, как бы, что-то под этот цвет. Ну, хочет, мне без разницы. И сюда к газплите надо тоже что-то сделать, потому что брызгает, и вот эти обои, хоть они и пишут моющие, но их затираешь, что они вот, видите, белесые становятся, сразу же видно цвет. Вот такие у нас дела. Так что здесь еще поменяем обои. И тогда уже я доубираюсь. У меня осталась спальня, кухня и прихожка. Прихожка быстро, да, и спальня, да, все это недолго. Тут, в принципе, можно за день вот это все убрать. Тем более я, если завтра не поедем, то я шифонер переберу все вещи, приберу, сделаю. Диван в прихожке подниму, там все переберу, протеру, все будет готово, только уже поверху все убирать. Вот такие у нас дела. Там помидоры опять накраснели, так что надо снимать соковыжималку. Вот. Каждый день
какая-то работа. Еще плюс ко всему надо и сварить, посуду помыть. Купили вот арбуз это за обоями, когда ездили. И он практически зеленый. Но на вкус так вроде ничего. Ну вот поели половина, так, середку. По 17 рублей килограмм. В общем, неудачный попался. Вот такие у нас дела, заморочки. Ну все, что буду делать дальше, я вам покажу. Всем пока-пока.